Эксклюзив на нашем канале. Сегодня поделюсь с вами чем-то личным, приглашаю вас в свой дом. Жилищный вопрос. Вещь, которая интересует всех, потому что нам всем нужно где-то жить. И для кого-то квартира – это место, где он просто приходит спать, принимает душ, туалет, кушает и уходит. Для кого-то это база, и кто-то стремится купить свое жилье, да, ему-то комфортно, и он чувствует себя в безопасности. Лично для меня это место, где я наполняюсь, восстанавливаюсь, мотивируюсь и классно провожу время, соединяясь с городом и кайфую. Одной из фишек района то, что ты постоянно можешь встретить кого-то знакомого, друга, товарища, и ты чувствуешь себя за счет этого не одиноко, и более того, как будто ты дома, да, как будто ты в Украине. Именно здесь, на Броварах, вот там еще сзади меня район Миница, там даже я встречал людей, которых, мне кажется, я бы в Киеве, допустим, в Украине никогда бы не встретил. Я даже к кому-то подходил, знакомился, поэтому только здесь это происходит, только в Варшаве, только в Польше и только на воле, да. Спускаюсь там внизу с квартиры, вот, заходя сразу в это здание, находится виворк. Один из виворков это Grzybowski 60, и я добираюсь до работы за минуту. Здрасте, заходите. Добро пожаловать в квартиру. Значит, краткий обзор квартиры на Бровары Варшавские. Начинаем с входа. Здесь шкаф с подсветкой. Вот эта штука вытаскивается. Можно повесить одежду. Нет ничего, ничего не висит просто в комнате. Все стены пустые, красивенькие. Это такая зала, которая отдельно зонирована. Вот эта дверь стеклянная, она закрывается полностью вот так вот натягивается, вот так вот вытягивается сюда. Есть ощущение полной защищенности, ощущение того, что ты в отдельной комнате. То есть вот эти двери тоже на магните закрываются, и вот так вот здесь все закрытенько, можешь там смотреть телевизор. Это мое поле чудес. Тут разные артефакты, которые я собирал, какие-то песочные часы. Значит, это у нас медалька Nice to Fit за 10 километров, которые мы бегали по Варшаве. Карты знакомые привез из Лас-Вегаса, из Америки. Комиксы из Канады 1995 года выпуска. Вот это вот важный артефакт, это с нашего обучения на формуле. Значит, мастер-группа Андрея Пивоварова, это самое дорогое обучение в моей жизни. 15 тысяч долларов заплатил каждый из участников, а были еще те, кто заплатили 20 тысяч долларов. Да. 15 и 20 тысяч долларов платили за участие в этом обучении, поэтому это такая знаковая статуэтка для меня. Вот так вот. Тут еще книги, шахматы, цветы растут и телек. Классный телек, такого большого телевизора у меня в моей жизни никогда не было. Последний важный артефакт, конечно же, у любого нормального, порядочного мужчины в доме должен быть самурайский меч. На всякий случай. Вот. Он у меня тоже есть, и он там здесь наверху лежал. Дорогие мои, после того, как я пересмотрел видео, я понял, что хочу добавить вам еще больше ценностей. В этой части я расскажу, как правильно снимать квартиру в аренду в Польше и на что стоит обратить особое внимание. Первое. Вы арендуете квартиру не просто в стране или в городе, вы арендуете квартиру в конкретном районе. В маленьких городах эта разница особо не ощущается, но чем больше город, тем сильнее различия в инфраструктуре. И давайте разберемся, в чем именно.
Отлично, вы досмотрели до этого момента, значит, вам действительно интересна недвижимость в Польше. Поддержите нас, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на наш канал и внизу под видео напишите комментарий. А если вам интересна профессиональная помощь в покупке, продаже или аренде недвижимости в Польше, вы можете обратиться к нам. Внизу под видео вы найдете все ссылки. И продолжаем смотреть выпуск. Например, в Варшаве есть огромный и популярный район Макотов. Дорога с дальних частей района до центра в час пик может занимать 40-60 минут в одну сторону. Поэтому, если вы будете жить далеко от центра, часто вы туда не поездите. Важно выбирать районы, где будет все необходимое для вашего комфорта. Для меня это коворкинг, спортзал, парк, продуктовый магазин и удобная транспортная развязка, будь то метро или такси. А для того, чтобы понять, какие критерии вашего комфорта важны для вас, вам нужно больше понимать самого себя и учиться строить долгосрочные цели и планы хотя бы на 1 год вперед. Кстати, подпишитесь на мой инстаграм, ссылка на инсту в описании под этим видео, где я более детально рассказываю про постановку целей. И не только про это. Второе. Время или деньги? На первый взгляд, это два противоположных варианта. Но на самом деле важно и то, и другое. Иногда имеет смысл переплатить за квартиру, которая находится ближе к центру, так как вы экономите время на доезд и будете тратить меньше энергии. Например, сейчас я живу в районе на улице Кацпшака. У меня нет проблем с тем, чтобы ездить на общественном транспорте, но эти поездки забирают много физической и ментальной энергии. Третье. Цена на недвижимость в Варшаве высокая именно потому, что, снимая квартиру в этом городе, вы становитесь полноценным его жителем. Это как входной билет в аквапарк, где есть бесплатные и платные аттракционы, но самое главное, вы уже внутри этого аквапарка. В случае с Варшавой это доступ к концертам, которые чаще всего проходят именно в столицах стран, к сильному окружению, лучшим карьерным возможностям и, конечно, более высокой заработной плате. Четвертое. Если для вас квартира это просто место для сна, душа и стирки, выбирайте так называемый польский стайл. Белые стены, мебель из Икеи и вперед. Но тогда сэкономленные деньги на аренду квартиры лучше инвестируйте. Инвестируйте эти деньги в акции на фондовом рынке, в себя, в здоровье, в отношения с близкими, в свою продуктивность или просто откладывайте их на пенсию. Но, пожалуйста, не тратьте эти деньги на простые бестолковые вещи, такие как походы в рестораны, клубы или покупка дорогостоящих ненужных предметов. И последнее. Очень часто разница между плохой квартирой и комфортной и уютной может составлять всего 1500-2000 злотых. Для кого-то эта сумма не маленькая, я знаю, но подумайте, пожалуйста, вот о чем. Возможно, если вы будете жить в месте, в которое вам хочется возвращаться каждый вечер, это поможет вам зарабатывать больше. Ведь в итоге мы все меняем время на деньги. Всех обнял и продолжаем смотреть обзор моей квартиры. Здесь место, где мы тоже с женой проводили много времени. Диван. Диван был повернут вот так вот, стоял. То есть вот тут основная часть и вот здесь боковая. Но мы его перевернули для того, чтобы смотреть, собственно, телек. Да? В любой момент можно повернуться, сесть сюда, посмотреть на вид, да, покайфовать. Возможно, сейчас вы видите кадры без меня, как есть красивый вид. И что? Вот это вот открывается история. Ну, тут неудобно сейчас выходить, потому что, да, здесь диван стоит. Но можно выйти и посмотреть на балкон. Можно оставить вот так на проветривание. Эти шторы тоже закрываются. Вот таким вот образом. И становится достаточно уютно. Этот диван, кстати, не раскладывается, но очень странно, но на нем достаточно удобно спать. Я спал на нем, и он очень удобный. Светильник, кондиционер, там еще один кондер, мы его сейчас посмотрим. Место, где у нас тоже шкафы, место, где мы кушаем. И что есть? 4 посадочных места вот здесь.
Здесь много всего, разные там веночки, все остальное. В основном здесь вещи, которыми мы редко пользуемся. Барная стойка, 2 стула, тоже иногда можно посидеть на них, на баре, вот здесь. Иногда, когда приходили какие-то гости ко мне было приятно посадить их здесь и сделать для них виски-саур, который я люблю как делать, так и пить. Перчаточки со времен ММА и тайского бокса, когда мы в Кракове активно этим занимались. Вот это шкаф, где у меня лежат все мои спортивные вещи для тренировок. И это шкафчик, где лежит всякая техника. То есть зарядки, пауэрбанки, техника для записи видео, свет и все остальное. Тоже шкафчик, книги, там дополнительный экран, маленький такой, 15-дюймовый. Между прочим, самый тонкий портативный дисплей в мире. Давайте я покажу. Вот сам дисплей, он достаточно тонкий. То есть вот. Ну, как бы производитель Espresso заявляет, что это самый тонкий портативный дисплей в мире. Он раскладывается в такой красивой эстетичной подставке. И вот так вот мы его ставим, цепляем, бимс, и можно работать. В этой квартире 2 этажа. О. В лифте, может, еще раз надо будет позвонить. 17 этаж, понял. Да. Заходите. Здравствуйте. Здравствуйте. Вау. Ничего себе. Привет. Это Настя, знакомься. Там Виталя будет сверху стоять и наоборот. Лучше, чем сидеть с Палаца культуры, да? Мир разделяется на 2 категории. Первый — это те, кто еще больше смотрит этот быстрый мусорный контент, и на тех, у кого есть потребность смотреть классный, глубокий контент. Я верю в то, что подкасты — это один из лучших способов быстро создать связь с аудиторией, раскрыть вас как бренд личности, либо ваш продукт. Я знаю, что многие из вас хотели бы быть на этом месте и записать подкаст на самом большом YouTube-канале о бизнесе в Польше. И отличные новости. Сейчас это возможно. Внизу под видео есть ссылка. Там вы найдете формат работы, наши кейсы, отзывы и стоимость. Буду рад сотрудничать с вами и продолжаем смотреть выпуск. Вы обратили внимание, наверное, в этой квартире есть лестница. Давайте обсудим, что это за лестница. Мы, когда в первый раз зашли в квартиру и хотели ее снимать, да, только для меня это вообще была шок-история, шок-контент, то, что в квартире, можно жить в квартире, где есть классная лестница и классный второй вид. Ну, если там посмотреть наверх, да, тут, я не знаю сколько, метров 5, наверное, потолки. И эта история очень классно добавляет пространства. Поэтому давайте смотреть на лестницу. В общем-то, да, так это происходит. Здесь еще один кондиционер. Вот, и это 2-й этаж. Мы сейчас на него поднимемся. Мы когда выбирали квартиру, одним из критериев это было наличие большого количества окон и света. Получается, солнце у нас встает вот здесь, оно в зависимости от поры года меняется, да, там летом оно чуть-чуть вот там встает. Для меня важнее восход солнца с утра, чем закат. Это же обычно закат, это в случае Варшавы сейчас, например, это 4 часа дня, и ты все равно работаешь в офисе, а встречаешь рассвет классно, со шторами, тем более шторы не простые, вы сейчас увидите, а они золотые. Классная штука — это вид, да, и вид обалденный и днем, и ночью. Давайте посмотрим, как это выглядит ночью. Так, мы вернулись снова в день. И теперь несколько важных деталей вообще в целом по самой квартире. Первое — это батареи. Они здесь спрятаны, да, их не видно. Вот, одна. Получается, там внизу еще одна. Вот здесь запрятана еще одна. И параллельно такая же внизу на 1-м этаже еще. То есть всего 4 батареи. И эти батареи управляются через телефон. То есть это какие-то там смарт-история.
где ты можешь настраивать график того, когда они включаются, выключаются. Если ты уехал в отпуск, то ты их можешь выключить. Ты их можешь выключить, не находясь здесь, а где-то вообще в другой стране. То есть классная такая штука, которой тоже я никогда не пользовался. Неожиданно для меня это было, что можно батареи вот таким образом настраивать. Когда я увидел эту опцию, я понял, что ого, это вообще сильно. Как это происходит? Происходит это так. Ты спишь, такой на чиле, на расслабоне. Вот. И, конечно же, ты спишь сразу с пультом в руках. Потом нажимаешь на кнопочку, не на эту, нажимаешь на кнопочку, и там все закрывается. Да. Но, и это еще не все. Все же работает в обратную сторону. То есть ты поспал, просыпаешься, садишься и нажимаешь на другую кнопочку. И двери открываются. Вот так вот. Я прожил здесь год, и мне до сих пор нравится эта штука, эта фича в квартире. Каждый день этим пользуюсь и кайфую. Сколько это стоит? Технически какие параметры есть? В целом по этому району, Воля, да, Бровары, квартиры такого уровня стоят от 9, наверное, там даже до 15 тысяч злотых, в зависимости от формата, этажа и квадратуры. В этой квартире 65 квадратов. Оно может так не чувствоваться, то что тут все компактно, да, этажи есть, но в целом здесь 65 квадратов. По мебели и тому, что есть, да, доводчики Bloom, то есть вот эта вся фурнитура. У нас тут под ногами паркет из дерева натурального, да, настоящего. Ну и всякие примочки, да, которые мы с вами обсудили. Это шторы, которые автоматом закрываются, открываются по кнопкам. Смарт-батареи, техника, которая внизу, да, и в ванной. Это все техника класса А+, по энергосбережению. То есть она сохраняет тратит максимально мало электроэнергии. Мне кажется, это самая светлая квартира в Варшаве, которая только может быть. Тишина, да, окна хорошо закрываются. Внизу у нас, напомню, Бровары Варшавские. Слева Вита кафе, там где все темщики собираются. Справа в Миконосе местный эскорт. Там Муня, да, то есть вроде бы должно быть громко, но достаточно тихо. То есть, закрывая окна, ты вообще ничего не слышишь. Те, кто живут на втором этаже, там на втором, на пятом этаже, мне ребята говорили, что очень громко, то есть, особенно когда не было лежачих полицейских, это улица, по которой все газовали на своих там арендованных на полдня Феррари. Еще важный момент — это консьерж-сервис, да, у самой управляющей компании. Выглядит так, что снимая здесь квартиру, тебе приходят и чинят все, что сломалось, если что-то сломалось. Там заменить какие-то лампочки, не работают шкафчики, сломалась там стиральная машинка, все приходят и там максимум через день чинят. В отличие от просто квартиры, где ты снимаешь у хозяина. Поэтому у нас есть на канале видео про экономику шеринга, да, где мы снимали в том числе и коливинг, и разные вот такие конструкции. Это формат чуть-чуть другой, это формат, где есть управляющая компания, где ты просто снимаешь у нее, ты снимаешь это у компании, да, но и есть возможность этого консьерж-сервиса, можно им пользоваться. Прикольный момент то, что на эту квартиру они как бы заставили, да, купить страховку. Эта страховка на год стоила мне там около 150 злотых, 150 злотых на год. И она там покрывает 60, по-моему, тысяч злотых. Я так теперь с этого момента любую квартиру, которую буду снимать, я буду покупать себе эту страховку на 150 злотых. И в случае чего я застрахован. Добро пожаловать на нашу уютную кухню. Это самая красивая для меня кухня, на которой я когда-либо была. Она светлая, каменная, но есть нюанс по поводу камня. Вы точно знаете, из чего сделан этот камень и как за ним ухаживать. Потому что мы столкнулись с тем, что
иногда капли просто даже от воды. Остаются какие-то непонятные разводы, а если там что-то красишь, это максимально быстро нужно убирать. Кухня с открытыми полками — это моя просто любовь, потому что тут можно поставить декор, книги, кто-то ставит технику, но у нас это выглядит так все красиво, и там стоят моя керамика ручной работы, которую я делала. Керамика, можно поставить какие-то предметы, которые важны, и вообще, когда нету полок наверху, оно не давит как-то морально, и больше, и много можно менять. Каждый месяц, каждый сезон у нас тут менялась декорация. Мне кажется, что реально важно, какая техника на кухне, если вы готовите, или кто-то в вашей паре, в вашей семье готовит. Потому что то, сколько мы пользовались печкой, духовкой и посудомойкой, вот такой вот огромной, в самый холодный месяц, там, где больше всего мы пользовались, мы платили, по-моему, за свет, за всю квартиру не больше 50 евро. И еще у нас машинка с сушилкой, тоже классная вещь в квартире. Она энергосберегающая и экономная оказалась. 150-200 злотых за огромное количество техники, которой мы пользовались реально. Иногда каждый день стирали и сушили. Это просто вообще бесплатно. Поэтому это классная инвестиция в квартиру. Кофемашина, я знаю, что многим девушкам, женщинам нравится эта марка. Меня тоже спрашивали часто, типа, как она там, нормальная, нет, стоит своих денег. Она очень красивая, это ее самый большой плюс. Еще есть чайники не советую. Еще есть тостер и кофеварка, которая капельная. Вот она тоже еще неплохая, это если вы любите кофе. Мы почти уже кофе не пьем, но очень много она нам принесла радости, легкая и классный вспениватель. Теперь мы пьем панчо и пользуемся пинчер. По-моему, пинчер, да? Или питчер? Пинчер. Это моя самая любимая полка, где находится посуда разных стилей. И это самый удобный ящик, который может быть просто. Потому что так действительно удобно хранить и высокие тарелки, и все, что тебе нужно, и даже можно технику поставить. Это реально важно при планировании кухни. И так как я говорила, здесь вот эти вот все квадратики — это шкафы, это холодильник, морозилка, и все шкафы, они разной высоты, и ты можешь себе складывать, что тут наш термомикс. Кто в теме, тут поймет, что это за просто потрясающая вещь на кухне. И тоже классно, что можно удобно поставить бутылки с водой, и у тебя есть высота, туда поместить все, что угодно. Большая посудомойка, настолько большой у нас не было никогда. Это XXL, просто огромная. И индукционная плита. Вот это удобная вещь на кухне. Раньше никогда не было, когда ты можешь отсоединить и включить тоже разное, чтобы помыть. Наверное, сильно шумно, да, будет. И вот эта вещь, я не могу сказать, что она прям удобная, потому что, когда она есть, всегда хочется сюда положить что-нибудь, какие-нибудь тряпочки, какие-нибудь штучки, и это все выглядит, как моя бабушка говорила, пылесборник. Спасибо за просмотр этого видео. Верю, что это было для вас полезным, и если так, поддержите нас, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на наш канал, и внизу под видео есть форма комментариев. Задавайте ваши вопросы, обсуждайте выпуск, и мы с удовольствием ответим на ваши вопросы.